Так, дорогие друзья, уважаемый Михаил Ефимович, Юрий Степанович, призеры, участники и друзья молодежных, городских молодежных игр в городе Красноярске. Мы с вами за это время стали свидетелями и участниками уникальных соревнований молодых деятелей искусств высокого уровня мастерства во всех видах искусств, которые способствуют укреплению дружественных и творческих связей, сохранению наследия народов мира, уважительному отношению к другим культурам. С 22 по 27 апреля команда нашей республики и в том числе нашего министерства в составе 31 человека соревновались, мы с вами соревновались по 8 номинациям. Хотелось бы напомнить, что Дельфийские игры начали проводиться в Древней Греции в 582 века до нашей эры в честь победы Аполлона, бога солнечного света, гармонии, покровителя муз и искусств, над драконом Трифоном. И это были изначально музыкальные состязания, они составляли основу этих игр. Затем к ним уже добавились пение под аккомпанемент флейты, состязания отдельные игры на флейте, а также философские и ораторские состязания. Дельфийские игры, которые проводились в Дельфи, поэтому они еще называются дельфийскими, считались вторыми по значимости в Древней Греции в соревнованиях после Олимпиады. Впервые в истории проведения нашего уже времени наша команда завоевала полный комплект наград. Студентка нашего художественного училища Российской Республики завоевала золотую медаль в номинации «Изобразительное искусство». Василий Николаев, студент Казанского художественного училища, занял серебро в номинации «Художественное ремесло». В нашей командной победе в работе в направлении эпидемиология и биоинформатика заняли 3 студента Алданского медицинского колледжа. И я хочу сказать, что эта номинация разыгрывалась впервые тоже в Дельфийских играх. Наши студенты студенческого народного обрядового ритуального театра ЭИГ стали дипломантами в номинации «Народное ансамблевое пение», и диплом у них за сохранение национальных традиций. Сигура Потапова, ученица 8 класса Высшей школы музыки, тоже стала дипломантом в номинации «Деревянно-духовые инструменты» кларнет. Я, конечно, очень рада, что победа нашей сборной совпала и случилась подарком к столетию образования Якутской автономной социалистической республики. И наша сборная заняла 20 место среди 79 регионов. Это впервые мы вошли в финальный рейтинг. Это такое впервые. Сами игры, самые крупные игры дельфийские 20 и 21 века, в них приняли более 2770, где-то около 3000, скажем так, было участников по 34 номинациям. Это значит, работали одновременно 34 площадки. Это тоже очень большой показатель принимающей стороны. Это очень сложно одновременно организовать работу стольких площадок. И было разыграно 106 комплектов наград. В рамках игр состоялась международная конференция, на которой я выступила с докладом о развитии Высшей школы музыки как флагманского учреждения образования, уникального учреждения в Российской Федерации. Все вы, конечно, достойно показали свой высокий уровень мастерства, который востребован в современных условиях, показали свои умения, показали свой потенциал, расширили свои творческие горизонты, что самое главное, и, конечно же, обрели новых друзей. Участие в играх, я считаю сама это и как музыкант, участие в играх – это аттестат профессионального мастерства нашего, поэтому вы все большие молодцы. Уверена, что предстоящие первые арктические игры в Сыктывкаре и Воркуте в Республике Коми, которые состоятся уже в ноябре этого года, надеюсь, что наша команда тоже достойно выступит на этих играх.
И, конечно, от себя мне хотелось сказать, что все великое начинается с малого. И я желаю вам вдохновения, упорства, большого-большого труда. Без этого никуда. Высоко летите дальше. Спасибо.